Ну и пару слов по мощности двигателя. Значит, берем, включаем тест в экономичном режиме. Беру и на двигателе 400 грамм. Четыреста 28. Так, сейчас еще раз. Сейчас турбо режим. В экономичном режиме, значит, робот убирает простые какие-то загрязнения на гладких коврах, а вот когда переходит в турбо режим, то уборка происходит ковров, ну и прочих таких сложных уборки поверхностей. А вот что касается... Смотрите, как себя ведет ротор. Ничто никуда не двигается. Все статично. Нагрузку принимает как вол. Никакой вони, нигде ничего не горит. Ну, вот такой он двигатель. Байклеба Омега и Байклеба ОТС. Спасибо, пишите, что вас интересует, отвечу, покажу.